Добрый день, меня зовут Рулькевич Татьяна Евгеньевна, я врач-педиатр, гастроэнтеролог, нутрициолог. Мы приступаем ко второму циклу тем. Это длительный кашель у ребенка. По опыту своей работы я выделила 14 возможных причин длительного кашля у детей. Соответственно, на каждую причину я выделю по одному дню. Сегодня мы приступаем к разбору первой причины. Это заболевание лор-органов. Для начала давайте мы определимся, что такое хронический кашель. Это кашель, который длится более 4 недель до нескольких месяцев. Также к хроническому кашлю относятся периодические эпизоды затяжного кашля. Итак, первая причина – это заболевание лор-органов. Начнем разбор заболевания носоглотки. Риносинусит – это заболевание лор-органов, которое характеризуется образованием воспалительного процесса слизистой оболочки носа и одной или нескольких придаточных пазух. Пазухи сообщаются друг с другом и с носовыми ходами-каналами, которые при риносинусите отекают и воспаляются. В результате образуется слизь, которая приводит к накоплению гноя и, как следствие, к затруднению дыхания. Так как риносинусит является заболеванием, при котором важно поражение не столько носа, сколько околоносовых пазух, он делится на несколько форм в зависимости от локализации. Это этмоидит, то есть поражение решетчатых пазух носа, гайморит, поражение верхнечелюстных пазух, фронтит, поражение лобных пазух носа, сфеноидит, поражение клиновидных пазух носа. Также различают катаральную и гнойную формы. Катаральный риносинусит проявляется острым отеком слизистой оболочки полости носа при образовании секрета. Гнойная разновидность болезни отличается накоплением гноя в пазухах носа, ухудшением состояния ребенка, присоединением интенсивной головной боли. Причины. Риносинусит может быть вызван как вирусами, это результат нелеченного острого респираторного заболевания, так и бактериальной микрофлорой. Бактерии, наиболее частые представители, это Streptococcus pneumonia, Moraxella catarrhalis, Haemophilus influenza, золотистый стафилококк. Вирусы – это риновирус, вирусы гриппа и парагриппа, аденовирус. Факторы риска развития риносинусита. Это деформация носовой перегородки, аденоиды, гипертрофический ринит. Все эти факторы нарушают очищение носа от слизи. Также факторы риска – это частое интенсивное сморкание, грибковые инфекции, они возникают в результате бесконтрольного применения антибактериальных средств, аллергический ринит, бронхиальная астма, ослабленный иммунитет, хроническое воспаление пазух носа, неблагоприятные экологические факторы. Гипертрофия аденоидов. Что такое аденоиды? Аденоидами называют 3 из 6 лимфоидных образований миндалин, так называемого лимфоидного кольца Пирогова. Это 2 трубные миндалины, расположенные вокруг устьев слуховых труб, и носоглоточная миндалина, располагается в центре свода носоглотки. Кроме этих 3 миндалин в кольцо Пирогова входят 2 небные миндалины, танзилярные, и 1 язычная, расположенная у корня языка перед надгортанником. Функция кольца Пирогова. Это главный страж организма на входных воротах от возможного проникновения инфекции. Все, что поступает в наш организм извне, воздух для дыхания, пища и вода, все проходит тщательный контроль со стороны лимфатических образований носа и ротоглотки кольца Пирогова. И воспаление – это не что иное, как ответ организма на инфекционный агент, то есть вирус, бактерию или грибы, с целью блокировать инфекцию, не дать ей проникнуть внутрь организма, уничтожить и вывести. Возрастные особенности аденоидов. Аденоидные лимфоидные образования своего максимального развития достигают в дошкольном возрасте до 1,5-2 до 5-6 лет. То есть, когда ребенок начинает активно контактировать с окружающим миром, посещать детские дошкольные учреждения, кружки, секции, бывать в местах большого скопления народа, это магазины, общественный транспорт,
кино, театр, цирк и так далее. При этом неизбежно происходит обмен микрофлорой с окружающими людьми, в том числе патогенной. В ответ на это аденоиды реагируют воспалением и, как следствие, их увеличением. Таким образом, идет неустанная тренировка иммунного ответа на действие инфекционного агента. Именно поэтому в дошкольном возрасте аденоиды в своей физиологической норме будут второй степени гипертрофии, занимают 1/2 просвета носоглотки. Как правило, до 1,5-2 лет аденоиды менее первой степени, они еще недоразвиты и не доставляют никаких проблем. Но и контактов в таком возрасте у ребенка гораздо меньше, и ограничиваются они членами семьи. Если семья немногодетная, то до того, как ребенок начнет посещать детский сад, он или вообще не болеет, или не более 1-2 раз в год. После 8-10 лет аденоиды подвергаются инволюции, уменьшению в размерах. К 12-14 годам у большинства детей аденоидов при осмотре не будет. Но лимфоидные клетки при этом переместятся на заднюю стенку глотки и всю жизнь будут сохранять свою защитную роль. Именно поэтому так важно сохранить иммунный орган и избежать удаления во время аденоидного дошкольного возраста. Степень гипертрофии увеличения аденоидов. Первая степень – это когда аденоидные вегетации при эндоскопическом осмотре закрывают менее 1/3 просвета Хааны. Это выходное отверстие, из которого половина носа в носоглотку. Вторая степень, когда аденоидные вегетации при эндоскопическом осмотре закрывают 1/2 просвета Хааны. Третья степень, когда аденоидные вегетации при эндоскопическом осмотре закрывают весь просвет. Часто лор-врачи ставят степень 2-3 в том случае, когда закрыто более 1/2 просвета, но просвет для дыхания все-таки сохраняется, а не полностью закрыт. Симптомы хронического аденоидита и гипертрофии аденоидов. Это частый затяжной насморк, заложенность носа вплоть до полного отсутствия носового дыхания. Вследствие предыдущего симптома ребенок часто дышит с открытым ртом днем или во время сна. Кашель, в том числе сухой ночной вследствие стекания слизи по задней стенке глотки, храп во время сна, снижение внимания и быстрая утомляемость в связи с недостатком получения кислорода при носовом дыхании. Даже неосложненную форму хронического аденоидита нельзя оставлять без внимания. Кислородное голодание, которое формируется на фоне затрудненного носового дыхания или дыхания через рот, проявляется снижением возможностей памяти, усидчивости, внимания, обучаемости. Ребенок становится раздражительным, капризным, быстро устает. Иммунная система находится в постоянном напряжении хронического воспаления, в результате чего появляется симптом естественного иммунодефицита из-за истощения клеточных элементов иммунной системы, и ребенок становится ослабленным, часто болеющим. При большой степени гипертрофии может измениться лицевой скелет, формируется так называемый аденоидный тип лица, вытянутая нижняя часть скелета, изменением прикуса, приоткрытым ртом. Осложнения при хроническом аденоидите и гипертрофии аденоидов. Это острый средний отит, эксудативный отит, так называемый немой отит, когда при отсутствии боли происходит снижение слуха из-за накопления жидкости за барабанной перепонки, стойкая кондуктивная тугоухость, частые ангины, трахеит, бронхит, гайморит, этмоидит, синусит. Диагностика. Традиционные методы диагностики – это осмотр носа, горла и ушей с помощью металлических инструментов для осмотра лор-органов. Носовых и ушных зеркал и шпателя с освещением, отражением светом используются обычный налобный рефлектор – это налобное зеркало, или налобные осветители в виде фонарика. При этом лор-врачу или педиатру видна только область преддверия носа и ближайшие отделы носа. Носоглотка – это место анатомического расположения аденоидов, при этом необозримо. Осмотр является контактным, то есть при осмотре носа крылья носа в области преддверия расширяются носовым зеркалом, при осмотре уха вставляется ушное зеркало в слуховой проход. Современные методы диагностики – это эндоскопический осмотр уха, горла и носа лор-врачом.
Золотой стандарт диагностики – это эндоскопический осмотр. То есть это осмотр с помощью видеокамеры с дополнительным мощным освещением и увеличением и выходом на телевизионный экран, на котором доктору и родителям ребенка будет хорошо видны не только все структуры носа, но и носоглотка с устьями слуховых труб и аденоидными вегетациями. При этом врач оценит степень их увеличения воспаления слизистой, характер отделяемого, наличие и размер дыхательного просвета. Осмотр производится специальной детской насадкой. Это трубочка менее 3 мм в диаметре. Осмотр бесконтактный, абсолютно безболезненный, не требует специальной подготовки. Очень важно, что при эндоскопическом осмотре ушей не будет пропущено такое значимое осложнение, как эксудативный отит, то есть скопление жидкости за здоровой, невоспаленной барабанной перепонкой. Благодаря хорошему освещению и увеличению барабанной перепонки при эндоскопическом осмотре прозрачна, поэтому хорошо видна жидкость с пузырьками воздуха за ней. Тогда как при осмотре обычным способом барабанная перепонка, если она не воспалена, отражает свет фонарика и выглядит серой и непрозрачной. Жидкость за ней увидеть невозможно. Лабораторные методы диагностики. Их цель – уточнение причины хронического аденоидита или гипертрофии аденоидов. Для установления причины увеличения аденоидов, как правило, назначают развернутый анализ крови, мазок из носа на цитологию – это клеточный состав отделяемого из носа, кровь на общий иммуноглобулин Е для исключения аллергической природы или аллергического фона, кал на яйца глистов со скопной энтеробиоз, потому что нередко аденоиды увеличиваются на фоне глистных поражений. Возможно, также назначит вам анализ ПЦР на вирус Эпштейн-Барра при подозрении на мононуклеоз. На сегодня мы заканчиваем эту тему, первую причину. Я жду ваши комментарии под постом, который будет расположен на стене в закрепленном месте. Будьте здоровы, всем хорошего дня и хорошего настроения. До свидания.